сезон дождей, как правило, выявляет существенные недостатки в многоквартирных домах, такие как, например, дефекты покрытия мягкой кровли. В рамках капитального ремонта по краткосрочной программе в доме 4 по улице Генерала Шлыкова проводятся работы по замене покрытия, которые завершатся ориентировочно 27 июня. Перед тем, как планировать какие-либо работы, соответственно, проводилось обследование состояния крыши, учитывалось в обязательном порядке мнение жителей по количеству обращений, протечек. То есть это все вкупе выдается наше, опять же, предложение, но последнее, скажем так, слово и решение за фондом капитального ремонта. Комплекс мероприятий, который будет исключать в дальнейшем любые протечки. То есть это не просто они, грубо говоря, расстелили рулонное покрытие и прижгли его. Помимо ремонта мягкой кровли в программу капремонта входят такие работы, как ремонт внутридомовых инженерных систем, подвальных помещений, фасада, фундамента, замена лифтов. На ближайшее время уже сформирован список адресов, в которых запланированы те или иные работы. Всего 11 многоквартирных домов. Ремонт крыши Мира 13, Шлыкова 4, Парковая 12, Победы 15. Совместно с ремонтом крыши на Победы 17 плюс инженерные системы электроснабжения, система горячего и холодного водоснабжения с установкой коллективных общедомовых приборов учета, ремонт системы водоотведения и центрального отопления. Гагарина 9, то же самое, фасад дома ремонтируется, инженерные системы электроснабжения, холодная горячая вода с установкой общедомовых приборов учета и ремонт системы водоотведения и центрального отопления. Молодежная 3, замена полностью системы внутреннего водостока, и краснознаменная 27, замена магистралей, стояков и этажных распределительных электрощитов. План работ в рамках капитального ремонта уже сформирован на будущий 2025 год. Коррективы вносить не планируют, все работы идут согласно графику.